И вы видите, что это великолепно упаковано. У нас здесь картонная коробка внутри картонной коробки. Я сейчас вытащу все детали из коробок, и тогда мы внимательно посмотрим на комплект поставки. И это весь комплект поставки. У нас есть стеклянная колба, а затем ножки, камера сгорания, отсек для пилет. Это, конечно, еще предстоит собрать. Там, конечно, есть и гаечный ключ плюс винты. У нас есть инструкция по эксплуатации, и, конечно же, нельзя пренебрегать этим гарантийным талоном. Ты должен по возможности заполнить его. Но я бы сказал, что я соберу его полностью, а потом мы посмотрим, как он будет готов. Вот она, законченная сборка, наша декоративная пожарная труба от Aldi Nord. Сборка заняла добрых 15 минут. На самом деле все идет как по маслу. Единственное, о чем нужно позаботиться, это о стеклянной колбе, чтобы он либо взял салфетку из микрофибры, либо взял какие-нибудь перчатки. Потому что иначе у вас будут вот такие постукивания по стеклу, и если это произойдет, то после этого все горит, все сгорает. Вот почему я советую тебе просто взять какую-нибудь тряпку или перчатку, и тогда это отлично сработает, и ты не сразу сможешь прикоснуться к ней. Ну, теперь давай посмотрим подробно. Тогда, во-первых, у нас здесь есть наш пеллетный вал. У этого тоже есть крышка здесь наверху. Вот здесь у нас есть наш зольный лоток для легкой очистки. А для топки вы можете использовать готовые гранулы. Они должны быть не больше 6 в диаметре и иметь длину от 12 до 30. Тогда наш бункер для гранул здесь, почти килограмм гранул, больше тоже не следует заливать в устройство. Этого хватит на время горения от 1,5 до 5 часов. Конечно, ты можешь приспособиться к этому, взяв меньше гранул, но если ты действительно сделаешь 1 килограмм чистого, это будет считаться 1,5 до 5 часов. Конечно, мы попробуем это позже. И когда вы разведете огонь и начнете действовать, пожалуйста, позаботьтесь о том, чтобы вокруг было около метра свободного места для горящих предметов, потому что это будет жарко. Не то чтобы там что-нибудь начало кипеть. Да, и сейчас я бы сказал, давайте подождем, пока стемнеет, а потом посмотрим на устройство в действии. Я взвесил здесь ровно килограмм гранул, чтобы мы могли посмотреть, до какого уровня будет уровень, который вы можете себе представить. Тогда так грубо не получится. И я думаю, что здесь есть что-то гениальное. Вы можете взять вот эту пепельницу, мы можем положить сюда наши гранулы, а потом вы можете положить их туда. А это ровно 1 килограмм того, что мы туда положили. Это значит, что здесь наверху остался такой небольшой зазор, и тогда это прекрасно. И что важно, прикрой его, на случай, если он вдруг начнет считать. Ты же знаешь, когда гранулы намокают, они разбухают. Мы не хотим этого, поэтому всегда закрывай глаза. А потом, когда гранулы засыпаны, ведра скользят сюда, а затем находятся здесь внизу, в нашей камере сгорания. И чтобы зажечь их, тебе нужно снять стеклянную трубку. Когда ты это снимешь, возьми вот такую обычную зажигалку. Наденьте его, подождите, пока он загорится, затем бросьте его сюда, а затем подождите еще минут 5-10, пока он снова загорится. Да, и тогда мы сможем снова надеть нашу стеклянную трубку, и тогда у вас будет самый красивый огонь в саду. Сейчас уже вечер, и я сейчас разожгу такую зажигалку. И вы видите, она горит. Теперь я подожду еще немного. Колбу мы сняли, как и договаривались. А теперь я положу ее вот так. А теперь, как я уже сказал, подожди 5-10 минут, пока не загорится лампочка, и тогда мы поставим колбу. Прошло 5 минут, и ты видишь, как пламя разгорается. Для нас это тот момент, когда мы снова надеваем стеклянную колбу или пожарную трубку.
И ты это слышишь, это сразу привлекает. Да, и с этого момента мы веселимся. Да, и тогда ты видишь это сейчас. Теперь мы подошли к самому концу. Пламя частично вырывается даже из верхней части стеклянной колбы. Это конец флагштока, и я могу вам сказать, что визуально это полностью обнадеживает. От него исходит такое тепло. Просто супер гениальный. Я думаю, что если ты поставишь их двоих вот так на террасе, они будут гореть по вечерам. Просто супер гениальный. А теперь послушайте. Теперь, когда он действительно соскользнул, у нас больше нет этих звуков горения, потому что гранулы нужно воспламенить. Да, и теперь он продолжает гореть, пока все это не закончится. И я посмотрю, сможем ли мы справиться с этим за 1,5 часа. Но я предполагаю, потому что до сих пор, когда я смотрю вот так сверху, там еще немного гранул, и в задней воронке тоже еще немного гранул. Так, значит так, мы сейчас сядем здесь, выпьем чаю и насладимся. Теперь мы на день позже. Идет дождь и буря. В такую погоду, конечно, не следует пользоваться пожарной трубой. Вот почему нам повезло, что мы смогли зажечь ее вчера вечером. И вы видели, это действительно может украсить террасу, сад, добавить тепла и выглядеть по-настоящему потрясающе. Он действительно привлекает внимание, особенно когда ты готовишь барбекю, и у тебя там есть друзья, а потом ты включаешь это вечером, когда сидишь в такой уютной компании. Так что это действительно мега гениальный гаджет.